Oh, oh, yeah, Джей друзі, відкриємо з тобою святе Євангеліє і почитаємо, що говорить воно нам про останній тиждень напередодні Великого посту, який називається Неділею про страшний суд. Якщо брати евангельське повестування, там говориться, що Господь ученикам своїм розказав притчу, в якій Господь хоче сказати. Что будет иссязываться у человека на страшном суде? Вот если э, прочитать, как звучит сама притча. «Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей, и все святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся перед Ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую». Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону Его: Придите, благословенные Отца Моего, и наследуйте царство, готовное вам от создания мира, ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня. В темнице был, и вы пришли ко мне. Тогда праведники скажут ему в ответ, «Господи, когда мы видели Тебя алчущим и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или ногим и одели, когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе, и царь скажет им в ответ, «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из сих братьев моих меньших, то сделали мне». Тогда скажет и тем, которые по левую сторону – «Идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Ибо алкал я, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен в темнице, и не посетили меня». Тогда и они скажут ему в ответ, «Господи, когда мы видели Тебя алчущим или жаждущим, или странником, или ногим, или больным, или в темнице, и не послужили тебе. Тогда скажет им в ответ, истинно говорю вам, так как вы не сделали этого одному из всех меньших, то не сделали мне. И пойдут сии в муку вечную, а праведники в жизнь вечную». Этой притчей Господь хочет показать всем нам, и каждому человеку, за что он будет испытан на суде. Страшный суд. Многие как бы многих устрашает это название «Страшный суд». Да, действительно, потому что на этом суде будут испытываться люди. И не только по своим делам они дадут ответ, но и даже за свои помышления, помышления тайные. Но самое главное, то качество, которое должно быть присуще каждому человеку, это или добродетель, это вот милосердие. Ведь Господь не спросит сколько ты сделал поклонов, сколько ты дней постился, что ты там сделал такого великого. Если мы делаем что-то ближнему, то делаем самому Богу. Если человек имел в своей жизни милосердие, то он был угоден Богу. А если он не имел этого милосердия, то он Богу не угоден. Потому что Господь сказал и напоминает еще раз, что каждый человек, который делает своему ближнему Благодеяние делает это мне. Доброе, когда человек имеет доброе сердце и творить добрые дела щиро. А если в сердце нет любви, что делать тогда? Совершая добрые дела или дела милосердия по отношению к своему ближнему, мы должны это делать от чистого сердца. Действительно, многие думают, что они делают добрые дела либо для того, что это их не долг, как долг христианина, а многие делают добрые дела для своей пользы, для своей выгоды, чтобы их прославляли как-то, чтобы их восхваляли. Но все, конечно же, это не угодно Богу. То есть то доброе дело, которое мы сделали для Бога через ближнего своего, то должно оно идти из чистого сердца, с усердием. Вот это самое главное, что мы должны в чем мы должны трудиться в этой жизни, чтобы делать добрые дела, но чтобы они исходили из самого сердца, из любви к Богу и к ближнему своему. Конечно же, если человек злой, то ему тяжело будет научиться любви, потому что это труд, ведь любовь — это подвиг. То есть, совершая какое-то доброе дело, мы жертвуем собой ради ближнего, жертвуем собой ради Бога. А если мы злые, то как мы можем быть жертвенными? Тобто зло з жертвенності, воно якби как бы несовмістимо. І якщо ну, чоловік трудиться в цьому і усердствує, то, звісно, Господь йому поможет. І з Божою допомогою серце з э, камня вот, в серце сповнене любові. Царство Божиє силою береться, говорить Святе Писання. Людині необхідно працювати над собою, щоб кожного дня ставати кращим і добрішим. В первую очередь, конечно же, нужно сердце очищать от страстей, от тех злых мыслей, от злых пожеланий, ведь, как в Евангелии сказано, что из сердца исходят, из сердца человека исходят злые помыслы, злые желания, убийства, блуд, и это нечистота, которой заражен человек. Поэтому, если мы хотим научиться любви, то мы должны очистить свое сердце от всякого, от всякого греха, от всякой скверны. И в первую очередь, конечно же, молиться Богу чтобы Господь научил это любви, потому что Бог, Он любовь, и Свою любовь проявляет над каждым человеком, который этого хочет. Если человек этого не желает, если человек желает только, чтобы его прославляли, восхваляли, то он делает эти все добрые дела по отношению к ближнему для того, чтобы… Его для своей похвалы. Человек, который хочет трудиться для Бога, чтобы через этот труд научиться и любви, то Господь ему, конечно же, помогает. Он делает это не для своей выгоды, а чтобы… Так вот, потому что он любит Бога. Человек, действительно, когда живет на земле, он прилепляется к этому земному, ко всему земному и забывает о самом главном, о том, что в Евангелии сказано, что придет Господь судить живых и мертвых. Об этом человек, христианин, который живет духовно и старается жить духовно, каждый день он читает в символе, в символе веры. И каждый день, он, и каждую службу он пойдет этот символ веры, где мы исповедуем веру нашего Господа, который со славой придет судить живых и мертвых. Человек, который это понимает, он осознает, что скоро придет такое время, когда ему придется перестать пред Богом. Человек, который увлечен суетой, он об этом забывает, а если он не знал, то он об этом вообще и не думает. Поэтому, но все равно рано или поздно ему придется стать перед судом Божьим. И тогда, конечно же, для этого человека этот суд называется страшным. Потому что страшно будет предстоять пред Богом с этими всеми делами, грехами, которые мы совершали. Человек, который это все осознает, он старается исправить свои ошибки, приносит покаяние, творит дела милосердия, сотворяет любовь. И, конечно же, Господь прощает его грехи. И, как апостол Павел говорит, что для него смерть не страшна. И для истинного христианина смерть не страшна, потому что это переход. Но человек, который живет далеко от Бога, то, конечно же, ему это непонятно. Поэтому он веселится, он радуется, думая, что на земле он живет вечно. Но и для него, и для такого человека придет этот страшный суд. Для каждого из нас. Хочет он этого или нет, но это время настанет. Життя нелегке. Але якщо ти живеш з Богом, він підтримує тебе і дарує радість душі. Апостол Павло нам нагадує, що завжди радуйтесь і непрестанно перестано молітись і за все благодаріть. Но є радість, радість духовна, є веселіє, которое е вместе со страстями. Тобто, коли ми бачимо е человека веселящегося О земном, то, конечно же, это веселье не, не духовное. А когда мы радуемся о Господе, что мы имеем возможность общаться с Ним, у нас есть возможность быть в храме, и, конечно же, мы почему-то не радоваться. И радовались и святые, радовались и апостолы. Когда Христос воскрес, какая у них была радость, так и все мы, мы радуемся, но есть понятие веселья, когда человек. Веселіться раді свого удовольствия, по своїм страстям і похатям, то, звісно ж, це не та радость, о которой говорить апостол Павел, і которая має бути присуща православному християнину. Ми наближаємось до великих днів, коли кожен християнин зможе замислитись над тим, як він живе і що йому треба змінити в собі, щоб очистити серце. Великий пост – це особливе час. когда мы осознаем свои какие-то проступки, свои ошибки и стараемся в это время хоть немножко оставить все земное, все это суетное и больше время уделить для Бога. Немножко осознавать свои грехи, где-то и поплакать, не стыдясь этого, что это время особое, это время благодатное. Слава Богу, что есть Великий пост, время, которое нам немножко нас отрезвляет. Духовно. Дай Боже нам з тобою, друже, віднайти справжню радість, яка зігріє серце, і наповнить душу впевненістю, що ти не один, Бог поруч з нами. Слава Богу за все.